Пытания, Настраивали, ребят, сегодня на победу. В первом тайме не хватало остроты, во втором тайме добавили, создали ряд моментов. Я думаю, у нас сегодня было полностью преимущество наше, но, э, к сожалению, мы не забили. Перед... Мы хорошо изучали соперника, мы смотрели, мы проанализировали те ошибки и крайние игры, в которых мы... Э, Просто подарили очки. И э, сегодня меня радует, мы более-менее надежно сыграли в обороне. В, атаку. Э, в атаке э, нанесли э, не, не, изменя, не изменяет память. Около 20 ударов мне э, после игры. Сказали, мы много били. Нацеливали своих ребят на более агрессивную игру. Вот в атаке. Ну, счет на табло 0-0. Очко. В нынешней ситуации для нас это не так радостно, ну что есть? Куда, недавно? Кстати, мама для вас была эмоционально тяжелая, то есть она уже не попасть в чистку, когда вы бралась с ручанами. И, наверное, вам бы дало негативный эмоции, да, обращение от фанатов, потому что это неофициально было. Как вы себя чувствовали? Вы знаете, я не хочу там обращать внимание, комментировать. Есть люди, которые поддерживают, я имею в виду и тех же фанаты, фанаты и ультра э, сектор и автофаны. Много было звонков поддержки и в частности больше ребят коллектива. Э, неделя действительно была не из лучших в жизни, но мы сегодня в таких реалиях находимся, где нужно работать, поднимать голову и Вставать, подниматься, если тебя где-то уронили, и работать дальше. Мы э, пообщались, побеседовали с ребятами, потому что нам все равно дальше работать, жить, трудиться, радовать болельщиков, потому что они ждут от нас, ждут от нас побед. Да, перед нами ставились задачи, попадание в шестерку, но. Э, в футболе мы каждый раз встречаемся, общаемся с вами, Увидите, сколько у нас происходит изменений, ни в коем случае это не снимает с меня ответственности, а наоборот, ответственность вся висит на мне, и как в первую очередь спрашивают с меня, как с тренера. Но у нас идет действительно много-много-много перемен, и эти перемены э, коснулись нас мгновенно, то есть за месяц у нас большие перемены пере произошли. С нами работает но сейчас и молодых ребят. Кого-то готовим, в ближайшее время кто-то появится, уже выйдет на поле. Кто-то попадет 18, кто-то уже попадает. Ну, что ж, комментировать тут и обращать внимание, это все время было. И есть такая пословица, вот славы Дуни навести один шаг. И если там те люди меня просто э, беспокоят. Те люди, которые вчера тебе у вас заодно говорили, сегодня все перевернулось. Такие реалии, такая сегодня наша работа тренерская. И тренер должен выдерживать эти моменты. И для меня в жизни это тоже хороший урок, и хороший такое исп испытание. Это уже не из рассказов, а из чувств, из э, тех эмоций, которые происходят и внутри. Но я вас хочу заверить, что... Э, у нас в коллективе нормальная атмосфера, хорошая, рабочая. Результат, я думаю, не, не заставит долго ждать. Тяжелые игры непростые, ждут нас и впереди. Игры, сегодняшняя игра вы видели, тоже непростая, когда мы столкнулись с обороной насыщенной. Мы на протяжении всей игры, на мой взгляд, мы контролировали игру. Мы владели больше инициативой, мы создавали больше. Хотелось еще, конечно, создать еще больше конкуренцию. Хотелось бы нам и нападающего иметь, таранного типа, который бы более агрессивный был в атаке. Хотелось бы еще 2-3 позиции усилить, более скоростных ребят. И это произойдет, может быть, не сегодня, но там завтра, послезавтра, там пройдет время, и, конечно, об этом мы говорим и беседуем с нашими руководителями. Ну, да, у нас мы сейчас дадим пару выходных, ребята отдохнут, перезагрузится тут вопрос больше психологии, чтобы они немножко развились, потому что много достается им. И у нас запланирована игра с Динамо, мы еще встретимся с руководителями, обсудим о нашей дальнейшей жизни, как, как мы дальше будем работать, в каком направлении нам двигаться. Но то, что на сегодняшний день в такой ситуации мы оказались, я оказался, конечно, меня не радует. И тут нету конкретно чего-то, какой-то вины в том, что результат команды сложился в том, что мы сегодня растеряли много Это все идет последовательно и э, делать там какие-то отрезки, что вот сегодня или вчера мы там плохо сыграли. Эта причина идет уже на протяжении нескольких месяцев. Буду Даже года. Скажите, что вам в сегодняшнем матче, в сегодняшнем что, возможно, футбол Ми дивилися трішки тренерські лавки, иначе там через Божий прессия, иначе он справился в цьому? Ну, По горячим я, я… Ви, може, по-другому футбол смотрите. І ми даємо завдання футболістам, і з них требуем, і спрашуємо. спрашиваем. звертаю увагу більше на те, що не понравилось. І це вже персонально к до футболістам. Понравилось, що… сегодня более-менее стабильно мы играли на оборону. То есть надежно, надежно, надежно мы сыграли сегодня в обороне. Били поворотом, нанесли 20 ударов, контролировали мяч, вступали в отбор, много было борьбы, единоборств, подборов, там где мы сегодня, я думаю, большую часть подбирали этих мячей. Мне интересно будет после игры еще посмотреть данные, расшифровку, я думаю, я не ошибаюсь в том, что я говорю. Ну, конечно, 60 минут и разбирали и после Олимпийка и указывали там, где хорошо, но вот это 7 минут, которые выключились, которые просто никто не, до сих пор не может понять, что произошло, так, конечно, безобразно нельзя проводить игры. Давайте. Так, Вячеслав на прошлой пресс-конференции вы сказали, что во время межсезонья была возможность взять там нападающего легионера, ну, не взяли поскольку легионер, да. Это принципиальная позиция руководства, не брать легионера. То есть, значит ли это, что в ближайшее время легионера в Полтаве не будет вообще? Ну, на сегодня так, если его нету, значит, он и, и в ближайшее время, наверное, и не появится. Вопрос идет не только в легионерах. Вопрос идет, э, мы, надо признать, мы провалили э, трансферную политику, трансферную кампанию, но Здесь обстоятельства, у нас не было времени на это. То есть, я же говорю, мы пришли, рассчитывали на одних футболистов, которые еще, у которых действующие контракты. Вы понимаете, и тренерский состав, тренерский штаб рассчитывает на футболистов, у которых действующие контракты. Они а футболисты в Орск. И перед самым началом, перед сборами, группа игроков уходит и тебя ставят в известность. У нас группа игроков, которые, на которых ты рассчитывал, их просто нет и рассчитываем на молодежь, рассчитываем на тех ребят, которые у нас есть, те у кого контракты естественно хорошо спасибо мы взяли тех еще кто у нас появился этого мало для того чтобы решать задачи на мой взгляд этого мало но в дальнейшем конечно мы будем беседовать с руководителем пусть они тоже принимают решение как нам дальше двигаться мы будем это эти темы поднимать и общаться непосредственно с нашими руководителями. Спасибо вам. <реклама> <реклама> <реклама>